когда уходит навсегда, не оставляют телефонов, не заготавливают слов, возвращенные в гневе затаенно, не ждут раскаяния за то, что было сделано бездумно, уходят молча, как рассвет, состаренный лихим полуднем. Когда уходят навсегда, не замирают на пороге, не ждут, что кто-то позовет, чтобы откликнуться с упреком, не допускают в сотый раз возможности опять вернуться. Уходят с миром, как мудрец, но с отрешенностью безумца. Когда уходят от тебя, то мир сужается до пятен. Пятно размытого лица, что что-то шепчет так не кстати. Пятно заплаканной свечи, что держит над собою пламя и дождь, что пятнами свинца стекает в душу, словно в яму. Когда уходят навсегда, не оставляют телефонов, не оставляют адреса на коже пепельных надгробий. Стихотворение Дикона.